Привет, Мегаполис! Ты на волне Геометрия ТВ. Мы сейчас находимся в клубе Космонавт, где празднуют свой день рождения леди радиоэфиров и танцполов. Прекрасно и талантливая леди Вакс. Но ну, а пока мы пойдем и пособираем нет не деньги, а поздравления. Давай поздравим Александра. С чем? Ну давай. За днем всех влюбленных, который будет совсем скоро. И может так незначай с днем рождения. Нашу Сашеньку можно поздравлять всегда целый год. Она просто супер молодец. Ты, конечно, леди с моторщиком. Всего самого счастливого, лучшего, любимого и хорошего. Ты все успеваешь, не успеваешь только не поспать, не поговорить с друзьями, не встретиться от э, старой школы хип-хопа Санкт-Петербурга. Lady Вакс, happy birthday to you. Ндео Кахени Лезики Любви и тебе. Хотел бы тебя, конечно же, поздравить от всей нашей редакции сайта geometria.ru с твоим 18-летием. Oh yeah. <laughs> Ты постоянно чем-то занята. У тебя постоянно что-то происходит. Я имею в виду в творческом плане. Какие у тебя ближайшие планы на хотя бы на полгода? Расскажи немножко. Поделись со своими фан фанатами. Много есть плана краткосрочные, есть на вперед на много лет. Продумано у меня все. Вот, и если говорить ближайшие полгода, то это ну, не так много планов. То есть я реалист ставлю себе планы, которые я могу осуществить. Это, конечно же, улучшит то, что мы уже делаем. У нас есть бренд по одежде, который, вот сейчас вот мы выпустили новую коллекцию. Она действительно ну, на уровень круче, чем то, что делали мы ранее. Затем... Подожди секундочку, сейчас. Ты сказала о одежде. Это ты дизайнер или да, по твоей? Дизайнер, я рисую, как бы, и лекалы, и все, и мои рисунки, и мои все. Да-да-да, да-да-да. Подожди, а если что-то, чем ты не занимаешься. Очень много чего, чем я могла бы еще заниматься, но у меня нет времени. Так что есть, конечно же. Вот у меня через менее чем месяц, через две недели выходит новый релиз как раз с Котикой вместе. На лейбле NBT Trust Music, то есть у нас есть свой лейбл Так что планов на самом деле много Но главная цель это а, У нас есть направление Мы ими довольны И мы видим, что можно сделать лучше Соответственно, главная наша цель Улучшать то, что мы уже делаем А не пытаться заняться еще дополнительно чем-то Я просто сейчас слушаю тебя И понимаю, что это тот самый случай Когда встречаешь девушку Где есть и ум, и красота Спасибо! И 18 лет! 18 лет, да! Скажи, пожалуйста, есть ли кто-то из музыкантов, с кем бы ты хотела замутить в творческом плане что-то совместное? Вот есть, и это сразу же случается, когда я хочу, я, в общем-то, мучу. Вот, соответственно, вот Катика, она на самом деле с коллектива из коллектива Сламбури, из Лондона, из UK. И они выступили у нас летом на мероприятии в воздухе, после чего я была в таком восторге, что сказала, все-все-все, надо написать вместе поскорее трек. Помимо этого, сейчас Рага Твинс. Я думаю, все знают Рага Твинс. В общем-то, делаем с ними еще кое-что, с Африкой Бомбатой, с Харди Хартом, даже есть наработки с Бастой Раймсом, но это опять же через Вестбама и Харди Харта в Германии, посмотрим, что из этого выйдет. То есть все, чего хочется, то делается. Просто наблюдайте за тем, что происходит у нас в InBetwe и тогда будет понятно, чего мы хотели.